Этот аппарат может осуществлять разведку передовых позиций и ближнего тыла противника. Он передает видео в режиме онлайн, также пишет на, на, на карту. Ну, при необходимости может корректировать работу артиллерии, но для тех задач, по которым мы работаем, нам хватает выше крыши робота. моим друзьям в Киеве кажется, что мы тут круглые сутки самолетиками играются, играемся. Но на самом деле получается, что 90% времени ты сидишь перед компом и пытаешься высмотреть развороты техники, замаскированную технику, замаскированные позиции. А, вот и танчик нашелся. Сейчас на него разумлюсь то, что выхаживает разведка ногами, они ногами выхаживают, наверное, за месяцы то, что мы узнаем э, за один 40-минутный полет.